Всем привет! Недавно в подвеске обнаружил новые звуки резиново-пластикового оттенка. Звуки жеваного кота еще можно применить. Записал эти звуки на камеру до и после ремонта подвески. Может, кому пригодится. В общем, оказалось, что это были повреждены сайлент-блоки. У кого будут подобные звуки, рекомендую обратить внимание на замену сайлент-блоков. Сейчас в дальнейшем я предоставлю информацию до замены сайлент-блоков и после. Видеообзорщик. Хорошего просмотра. Вот такой звук. Чуть-чуть даже в руль отдает. Вот на самокате еду. При повороте направо вот. И также заднюю включаем. Тоже звук есть. Видеообзор после замены сайлент-блоков. Менял 2 штуки сразу. Тут сбросил газ. Звуков жеваного кота не слышно. Да, получается, замена сайлент-блоков устраняет эти звуки. Все замечательно. Можно поезжать дальше.